могу вспомнить это. Тот ураган прошел, нас мало уцелело. На перекличке дружбы многих нет. Я вновь вернулся в край осиротелый, в котором не был 8 лет. Я никому здесь не знаком, а те, что помнили, давно забыли. И там, где был когда-то отчий дом, теперь лежит зола да слой дорожной пыли. А жизнь кипит, вокруг меня снует и старые, и молодые лица, но некому мне шляпой поклониться. Ни в чьих глазах не нахожу приют, и в голове проходит роем думы, что родина, уже ли это сны? Ведь я для всех здесь пилигрим угрюмый, Бог весть, с какой далекой стороны. И это я, гражданин села, которое лишь тем и будет знаменито, что здесь когда-то баба родила российского скандального пирита. Но голос мысли сердцу говорит: опомнись, чем же ты обижен? Ведь это только новый свет горит, другого поколения у хижин. Уже ты стал немного отцветать. Другие юноши поют другие песни. Они, пожалуй, будут интереснее. Уж не село, а вся земля и мать. Уж вечер. Мелкой позолотой закат обрызгал серые поля. И ноги босые, как тёлки под ворота, уткнули по канавам тополя. С горы идет крестьянский комсомол, и под гармонику, наяривая рьяно, поют агитки бедного демьяна, веселым криком оглашая дол. Вот так страна! Какого ж я рожна, орал в стихах, что я с народом дружен. Моя поэзия здесь больше не нужна. Да и, пожалуй, сам я тоже здесь не нужен. Ну что ж, цветите, юные, и здоровейте телом, у вас иная жизнь, у вас другой напев. А я пойду один к неведомым пределам, душой бунтующей, навеки присмирев. Но и тогда, когда по всей планете исчезнет ложь и грусть, я буду воспевать всем существом поэти шестую часть земли с названием Крат.